На приеме у врача больной жалуется. Доктор, по утрам кашель замучил, просто дышать нечем. Врач, доставая Беломорину и разминая ее пальцами, спрашивает. Вы, наверное, курите много? Больной обрадованно. Да, доктор, много. Врач закуривает папиросу, сладко выпускает дым и так задумчиво говорит. Так вам курить бросить надо. Доктор, ну вы сами-то курите? Да, курю, но я ведь по врачам не шляюсь.